Однако вот римляне включили свои владения Персию, там даже включили Индию, э, это нарисовали, китайцам отдали почти всю Азию, а сами не знаю о том, какая она. То есть такие справа. И те прислали свое войско, соответственно. И войско ударило по славянским народам как раз с той стороны, откуда не ждали. И поскольку это было синхронно с Римлянами, то получилось, что многие славянские народы получились разбитые на 2-3, а то и больше частей, что мы можем и видеть по истории и географии. И дальше, потом, вследствие деградации всего-всего, эта конфедерация дробилась, дробилась и фактически на времена Рюрика уже на Украине отдельно существовал искростан с э, своим как бы небольшим образованием государственным, отдельно существовал, э, э, существовал условно говоря, протогаличина, э, хотя для... поскольку вся Западная Украина и нынешняя восточная Польша и... Юго-Западная Беларусь входила в как бы, единую еще дополнительную федерацию, то для арабов это все называлось Арата или просто Арата Ратания. Арабы, ну, арабы, они еще как бы культурно-территориальные, отчасти этнические преемники шумеров, а шумеры, они нашу страну, как правило, и называли Ратой, Арратой, не используя последующие названия. И дальше потом они даже делили, что скифы это как бы все-таки как одна из волн, а Арата это то, что там было, есть и будет. И для арабов так вот это Арата, Артания, Ратания, так она и осталась. А европейцы потом они еще переименовали это в Руслении. И позднее Рутения и Русиния, оно отождествилось и смешалось, эти понятия. Ну, это другая история. Суть в том, что Киев, там недостойные книжи сидели, в Крыму сидел Аскольд, злостная зверюха, которая спотворивала нашу письменность. И, короче, деградация шла полным ходом. Рюрик а, объединил а, а, фактически от Новгорода до Киева все эти территории, присоединил Туров, присоединил а, как раз, вернее а, не присоединил, а Арата сама на основе как бы независимого а, членства вошла в государство Рюрика. И Арата, жрецы Арата, жрецы из там Рахманы и князья, все были готовы Рюриков предоставить регалии Шон Император. Ну, так не случилось. А Игорь, он должен был как бы быть защитником этого всего, а он пошел дважды брать дань с Крастан. И то, что наши, во-первых, до Рюрика довели нашу территорию до раздробленности. Это уже нашим огромный минус. И дальше то, что они там не распяли, не растаскали конями, не зажарили жильем и ничего с сделали в таком духе Игорю, это еще больший минус. Игорь конкретно повел себя как демон. Он пошел со священнослужителей требовать двойную дань. И вот просто, если там у него войско было нормальное, они бы его там заживо зажарили. Понимая, что он ну, просто а э, заглющили. Да, это, э, Ольга пошла на за в Игре. И спалила и, и то, что, во-первых, ее войско э, по дороге э, не расставало, и, не знаю, э, заживо не мумифицировали. Или не, не сделали еще что-нибудь такое интересное. Это тоже им огромный... Но даже если представим, что у нее войско было из каких-то неславянских, не знаю, представим, что наемники были, хотя это бред, потому что известно, что и Олег и Игорь на Византию ходили именно со славянским войском, и другим народам они давали отход тоже со славянским войском, и Святослав потом ходил со славянским войском, поэтому как бы и до Ольги и после Ольги славянское войско было. И представить, что на времена Ольги, вот сразу после смерти Игоря и до э, возмужания Святослава, славянское войско куда-то делать, и она набрала наемников, из того попало, ну как-то это Хотя и в принципе, даже если это представить, то все равно, если бы наш народ э, был нормальным, то из окружающих сел повыпрыгивали бы все, кто там жил, ее бы распускали. Просто ее... Вот чтобы другим неполадно это было сделать, по всем ведическим канонам, ее нужно было прикончить самым жестоким способом и возить по всей Руси, показывать, какая нечисть бывает в природе. А это сделано не было, наоборот, она осталась так, что повезло нам, что там у Святослава мозги залились. Видно, генетика Рюрика дала себе знать. Ну, с одной стороны, генетика Рюрика, с другой стороны, то, что он учился у Рахмана. Ну, хорошо, что встреча еще и от отмянуться, и ничего ей не пробовалось. Все... Это свидетельствует, что а, превращение свинолюдей людей да -да -да. не да -да -да. И они, видно, решили, что что им там э, что-то порядок восстанавливают. Будут хрюкать каждый в своем свинарнике. Но да. Но получилось дальше еще хуже. Получилось, что Владимир начал бешенствовать. А после Владимира начал бешенствовать его сыночек, Самодур, которого называют мудрым. И дальше нельзя же сказать, что боги оставили Русь, нельзя же сказать, что боги такие несправедливые. Вон, по воле Богов, Ярополк, Святополк, Скаламент организовали Великое Княжество Литовское, где снова дали, ну и тоже Данила Галицкий, туда же приложил свое участие. Восстановили, дали возможность исповедовать физическую традицию духовно развиваться. Но что-то нашему народу это не помогло. Что-то хоть некоторые и начали развиваться, а другие продолжили деградировать. Поэтому в конце концов, если так вот посмотреть, то и нас народ как в маленьком понимании, как вот чисто Украина, и нас народ как в большом понимании, фиарелочи, не а, оправдал всех э, задач, которые на них ложились, заслужили того, что сейчас, допустим, Аревычей на Земле по разным подсчетам от 7 до 2%. Это, это кошмар. Это кошмар, потому что если практически взять все географические открытия, физические открытия, астрономические, какие э, ну, любую, вот, любую науку возьмите, там... Э, всегда будут или а, непосредственно выход с территории речи Посполитой или Российской империи, или а, дети мигрантов, или там какие-то чистокровные династии Западной Европы, вот как тот же Меркатор, Герцог Кремер Меркатор, mm -hmm. который карты Герберрера рисовал, или Аронцев, Финеус, или там Нострадамус или еще. Парасель, Сранеро, то есть ну, те, которые вложили свой вклад в культурное развитие ну, современной цивилизации. Можно сказать. И вот сейчас я там просматриваю один американский сериал, где они рассказывают о глубинах Вселенной, о новых астрономических открытиях. Смотрю там один из тех, кто везет это все, Филиппенко фамилию. Mm -hmm. Хотя, как бы там, ни о каких украинских странах его не говорится. Но Филипенко, mm -hmm. если бы это понятно, откуда фамилия берется. Если бы он там, допустим, Филипсон, то тогда ну, тоже было бы понятно, mm -hmm. что это потому что у германских народов у них а, фамилии а, являются отчеством отчеством по самому достойному предку – это некий аналог ведической династичности, когда берется тот же, например, Юрик, и от него ведется династия. Так у них какой-то... Или иногда вообще просто фамилии нет, а есть только отчество. Или фамилией становится отчество по самому достойному предку. Есть там какой-то, ну, представим, тот же Филипп, и от Филиппа там произошел один другой, вот они, а Шон, это сын поищем, то есть сын Филиппа. И если бы это была английская фамилия, но его фамилия Филипенко, что показывает как бы украинское происхождение. Ну даже не украинское, а даже происхождение зрителей поспорить, скажу так. Потому что это может быть какая-то часть польского народа или белорусского. Ну, ну да, но ну, это же э, возникло не э, так, что оно и исторически было обусловлено. Это возникло э, просто по глупости Хмельницкого, что Хмельницкий на Украине э, начал консервировать всякую заразу. Э, и получается, что на Украине вся шляпка с Хмельницким была перерезана. Хотя он сам как бы был из шляпки. И многие его к полякам зачисляют вообще, понимаете, вот его по фамилии, что он Хмельницкий, но говорят, а, поляк. А с другой стороны, Вишневецкие, род Вишневецких, которых сейчас многие считают великими украинцами, основателями казачества. род Весневецких на времена Хмельницкого как раз был одним из главных противников казачества. Угу. Почему-то Потому что пару столетий до этого казачество было Вишневецкими разрешено, извращено для борьбы с турками и татарами. А когда Хмельницкий это обратил на борьбу со своими же, то естественно, что им это не понравилось. А казачество это что? Это совокупность некоторых спиртных бродяг того времени. Совокупность многих последователей каких-то ведических культов, которые не могли жить на территории под гнетом польской, католической, христианской, киевской церквей. Совокупность всех бандитов, что бежали с Речи Посполитой, даже из других стран Европы. Ну и совокупность каких-то простолюдинов, которых они там просто на месте нашли. И э, там байда Вишневецкий думает такой, ну пусть будет себе. Все равно вот там куда-то э, обучим, снарядим и отправим, пусть они там турков или татаров режут. Ну все равно с бандитом кого-то резать хочется. А Хмельницкий уже совершенно под другое начал. Он э, всю Украину начал под это форматировать. И получается, что естественно все низы общества Речи Посполитой, как бы сразу стали к а шляхта, духовенство, и причем духовенство ведическое и католическое осталось на стороне короля, ну, законного правителя, а киевский патриархат на стороне Хмельницкого. Ну и как бы вот так и разделили. И на Украине просто вся шляхта почти полностью была перерезана а потом это остатки фамилии Скейс, Скейс, Скейс вернулись снова на Украину, когда Российская империя захватила и к себе присоединила западноукраинские территории. Одно же время она даже Польшу захватила. И как бы, ну Польша это понятно, а вот территории, которые этнически ближе все-таки к Украине, они были присоединены к Украине и Украине как бы потом фамилии все вернулись, и потом как бы опять эта диффузия снова перемешалась. Хотя на временах Хмельницкого почти, кроме тех, кто стали верны ему, несколько человек, всех разумных, всю интеллигенцию, всю шляпу он перерезал. И оставил просто вот этих непонятных существ. Так что такие правила. Ну это уже его дело, как он там но вы говорите, что В нашем ну, это другое дело, а как бы государство нашло от этого. Все равно он уничтожил нашу страну, все равно он дал возможность Пруссии, Австрии и России дальше дробить и издеваться над нашей страной. На долгие столетия Западная Польша была захвачена Пруссией. На долгие столетия Галичина была захвачена Австрии на долгие столетия большая часть Украины и Беларусь, а потом и Литва были захвачены Россией. И даже Польша на некоторое время была захвачена Россией. А, а зачатки к смерти нашей стране положил именно христианский. Так что, в принципе, что хотели, то и получили. Если нас народ до сих пор... До сих пор у нас тут вот эти глюки всякие, что под Америкой быть, под Россией быть, под ЕС быть. А кем быть, как быть, так наш народ и не хочет в этом думать. Ну и даже Россия не думает, кем ей, как ей быть. Россия, э, вся философия России э, строится на ложном патриотизме и зависти Америки. Вот русские думают, ой, американцы такие богатые, как же это плохо. Ну как же мы хотим быть такими же? Американцы жрут гамбургеры и запивают колы. Ну как же мы хотим так же жрать гамбургеры и запивать колы? Ну правда, на ней нужно сказать русская народная кола. Там. Русский народный гамбургер. Ну да. Ну или там не от города Гамбург, а переименуют его, не знаю, тульский пряник. Русский. Да. Русский. Может и так. Или скажут, что это модернизированная версия тульского пряника. К примеру, чего бы нет. Можно с такой дресс придумать. Но идеологически все равно России нету. Идеологически у них ничего нету. Вот Чудинов начинает придумывать, что Россия там везде, и на Марсе Россия, там, и на Солнце России. И при этом интересно, что когда вот эти же самые товарищи слышат, что на Украине какие-то исследователи, как Шилов, как другие, доказывают, что на Украине есть древние какие-то артефакты, древние какие-то места, что, собственно, с Украины Россия это и выросла. Они начинают над Украиной смеяться, начинают все это говорить. А вот когда Чудиновы всякие там и прочие товарищи говорят, что Россия это родина всего, что только может быть. Вот это они слушают, они хлопают, они аплодируют, они такие. Это ну, полномочия вещь. Украинцы все, когда они начали, теперь вышло дело написано, так и россиян кажут, что так и чего России <серкнул> Ну, как бы, <серкнул> как бы так. Хотя вот, что касается, допустим, исторических фактов, они это все или возвращают, или вообще не хотят в упор видеть. Но у нас тоже глюк с тем, что наша как бы, государственная пропаганда, ну, можно сказать, что ее как бы и нет в таком плане, как она должна была бы быть. Но вот тот глюк, который вместо нее есть, они культивируют память не времен, той же самой Киевской Руси, mm -hmm. Пифии, а, а они культивируют времена казачества. И вот даже там эта песня, что казацкому роду не мотали воду, в гимне нашем написано «Братья казацкому роду», все такое. Что сами mm -hmm. Хотя вообще э, э, дальше получается. Вот есть официально Геродотом записанное списки скифских царей. Но в школе это как бы не учится. Или учится это в качестве древней истории, что типа да, когда-то тут у нас бегали мамонты, после мамонтов тут у нас бегали пещерные люди, после пещерных людей была такая трипольская культура, после трипольской культуры ямная, потом бегали такие кемерийцы, после кемерийцев пробежались скифы, после скифов пробежались торматы, и потом, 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 э, в общем, завелась такая себе Русь. <соединяющие> а мы, типа, вот сказать, Это тоже бред, который вообще... Э, это же колоссальная ошибка, что они именно такую политику ведут. И в России бред, когда э, Россия апеллирует к славянству, хотя Россия могла бы апеллировать, э, допустим, к каким-то финоугорским, или вообще попытаться оперировать про индоевропейским корням, потому что территориально она, ну, нельзя сказать, что это славянская страна. Там тюрков, финоугров огромное количество. И учитывая такое этническое и географическое расположение, они могли бы предложить программу того, что давайте все-таки восстановим то, как оно было. А они сейчас внешние, а давайте Крестин, Славян и Тюрка. И вот Фоменко и пишет новую хронологию, где там сказано, что э, ханы это и были российские цари, и все такое, и что, собственно, тюрки это и были русские. но Ну да. То есть они внешне пытаются скрестить современные уже какие-то эти элементы, а не то, чтобы возродить, а что было до этого. Хотя и тот же Аркаим, вот прилазят туда всякие и говорят, во, это тут у нас вот древние русы жили. Этот э, Сидоров Сидора по Сибири, находятся какие-то древние города и говорит, вот русские жили. Хотя я с одной стороны Сидорова уважаю, что он там лазает, вот это все изучает. Ну, как? Какие русские? Где они там взяли? Нет, я как бы не против. Давайте тогда просто определяться, что, что он имеет в виду. Как бы если называть русских для индоевропейцев, ну это некорректно по меньшей мере. Потому что индоевропейцы предки не только русских, они предки там, и тех же балтов, и украинцев, конечно же. И то, что какие-то ветви индоевропейцев жили на территории России, и то, что там этих ветвей было далеко не так мало, и то, что эти ветви были переничтожены и тюрками, а потом и Российской империей доничтожались. Это отдельная история, которая сейчас вообще России не так, они не хотят это слышать. Там, когда вот я выложил видеозаписи, где я говорю о том, что Пермяков московитяне переничтожили, то там не уже куча ненавистных сообщений было написано. И вообще я такой смотрю, просмотров не так много, а сообщений куча. Такое впечатление, что некоторые вообще даже видео не открывали, а сразу уже писали э, о том, э, ну так, а зачем тогда это дело? Ну просто как бы численно, сколько мне уже удалять пришлось всех этих наших бредятинок. И по числу просмотров как-то оно... Ну ладно, что есть, как бы то есть. Что нет, что никаких там пермяков не было, что там русские всех пермяков сами наплатили. И пермяки, это все истинно русские, иско на русские. И Хотя вот, ну, в германских сагах там. У арабов, в византийских хрониках описано биармия. Огромное биармийское царство. И, собственно, то, что современная Россия медведя себе на герб хочет наклеить, и то, что медведь как бы э, взят россиянами как свой национальный символ, это тоже от той же биармии. Потому что медведь был гербом э, биармии, то есть древний герб, к примеру. Это неясный, и вот, допустим, есть зырянская азбука, которую там один товарищ э, из христиан, ну, как Кирилл Айнекладе, по заказу Византии делал для славян, чтобы их уничтожить. Так и по заказу московитяне, э, Стефан Фермский, то ли как-то так. Могу ошибаться давно я изучал его труде уже. Ну, суть такая, что он на основании их исконной символики, их исконного языка, их исконной письменности сделал некую упрощенную версию, чтобы русским было легче переводить христианские книги на язык. Ну, сделал то, что Кирилл Мефодий а делали. Да. И если славянцы взять кольцо и задавить Византии не удалось, то московичанам Пермяков как раз удалось э, таким путем и выразить, и задавить, и Что -то не Больше того, в садах есть упоминание о 30 бернийских городов. Вот как бы э, я через Яндекс проводил поиск, через Google, там а, разных русских историков начал спрашивать, вообще что-то такое, как бы, слышали, что такое было. Максимум, о чем они мне говорят, что да, мы слышали, что была биармия, вот, и типа биармия, вот это Пермь, ну да, ну слышали, что 30 городов, ну и что? А сейчас только одна Пермь. Кстати, не знаю, кстати, просто написано, что 30 городов. <связывая> Такие странные. Ну что, выходит что Ну да. А Ча что Ча не что ну и как? Она не сразу же была уничтожена. Сначала уничтожили большую часть. Потом все равно, очевидно, встаевалось какая-то ощутимая ощутимое население, потому что если бы там было два человека то не было бы смысла создавать алфавит для них. Если а, а, московский патриархат решил а для них создавать алфавит, значит народ был немаленький. К примеру, для Чукчи они не создавали алфавит. Там сколько еще мелких народов в России? И далеко не для всех алфавит был создан. Там уже для многих мелких народов алфавиты были созданы при Советском Союзе. Ну и для окружающих народов, казахов, там а, и всяких других. А вообще в истории как человечества, так и России, это уникальный прецедент относительно создания а, азбуки. Для, и там пошла целая куча книг издаваться на эти языке. И где-то все эти книги. Нет этих книг. О том, что они были, упоминания есть, самих книг нет. Такие интересные справа. Все уничтожено царями, коммунистами там, не знаете. кем. на данный момент, э, и когда я в России был, я бы не пытался в библиотеках э, через знакомых э, и так, и так добраться до хоть каких-то останков, хоть каких-то книг на том языке. Что нашел хотя бы чуть-чуть там посмотреть? Нету. А несколько то, что как можно добраться, то это уже тоже, то уже... Получается. Это уже нечисто их язык. Это уже на несколько столетий после их захвата, и, ну, уже не то уже. Mm -hmm. Таких прав. Что, что-то еще разберем, не решил? А? Я засыпал. Да нет, Стоит Спать вообще В смысле, чего, каких три месяца? Не да, не больше. Больше. да нет, меньше немного. Не сплю с плюс 3 января. То есть относительно мало. Я там же, когда на Новый год с половинком поехал туда, то там... не, не, пришлось, не, чтобы пришлось, не то, чтобы пришлось, но что комп с собой не взял никакой даже самый примитивный. А что -а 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 -а. а делать? Ну, можно и поспать, чего бы нет. Ну, не знаю, такое, там, как... вкладывал. ну да, еще там перед, так сказать, самым этим действием встретился с поросятами.